Чух, поунища. Поднис, поднис. На коленях говорю, не стоит. Кого? А -а -а -а. На коленях воины не стоят, не стоим на коленях. Давай, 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 давай. Потом ее в твоем очко. Нормально? Да да, все да. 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 Что еще? Ну, можно скажу. Можно еще бокс. О, бокс, столь, так, столь, да. Отлично. М -м -м -м. На улице угодно еще можно О -о -о. сходить. На живой вот. Да, на можно провести еще. Четко. Ну, думаю, на сегодня будет как раз такой продуктивный денечек. Пацаны все поняли по своим задачам? Все, поехали и выполняем. Перепрыгивает, а подает ему руку, чтобы выйти на своего побратима. Ага. Переваливайтесь на эту сторону. Тут делаете вот такие движения. Тут забегаете, перелазите на эту сторону. Тут бегаете, тут беретесь руками на турнике, как обезьянка. Полегайте. Тут такая тема. А -а -а. Тут залазите Я в трубу и лезете на ту Ну, тут да. тоже думаю, голова есть. есть? Да. Вот. Да. Если есть, тогда да, поймете, да. как да, это делать. Представьте, да. что там абрикосы легко вкусные, да. Да. Ну, тут да. тоже легко. Тут да. лезете между этими. Желательно, когда лезете, представляете, что у вас оружие? Так. Делать это так. И так, так. Да, да. Тут колеса, это понятно, да? И потом. Тут же со своим побратымом, фух, закинул его, тот помог И В двойках нельзя оставлять своего побратыма. Если вы побежите, а он где-то там застрянет, ну все. Верно вслед. Помогать можно, да? Конечно. Вы же двойке работаете. Вы везде друг другу помахайте, Тянете его, если он не может. Все, давайте по двойкам разбивайтесь. Можете так разбиться более сильным, но более слабым. Seu bicho não

Хорош, давай, давайте, давай, давай. сей. а, давай. а, <laughs> давай, сейчас, петер, сейчас петер. тут а, гора а, Губерла. Не был там? Давай, сейчас сходишь, <потеку> полез! Сейчас мы пришли, давай. Давай, туда. Там, там аккуратно слазит. Там, типа, Помоги по Телескопория собачья Ты его снизил и вот побежал Погнал, погнал, погнал Давай, перепрыгивай Спешите. К этому колесу, вот сюда Чтоб вы видели колесо То, что в самом начале Тут делайте 20 бурпи После того, как вы закончили, встаете и делаете ускорение. При этом вы отдаете хлопок. Когда есть хлопок, второй номер начинает то же самое. Проигравшая команда будет делать... Не знаю, я придумаю, что не будет делать. Стоп, наверное. Готовы? Побежала ага, давай. Вы будете сейчас, встаете все вместе. Упор лежа. Встаем, упор лежа. Принять. Мужчины, желательно на кулаках стоят. И все, и стоим в упоре лежа. Вот так и стоим. Жопы поопускали, нормально стоим. Стоим, отдыхаем. На коленях воины не стоят, не стоим на коленях.

75. 74. 74. 73. 73. 2 hours later. 52. 52. 51. 51. 60. 60. 60. Закончено, встаем. Готовы? Час, бокс. Постоянно руки держите возле головы, возле бороды вас. Вот с номером. Вот, мы стоим двигать постоянно. А тяжечки делать, постоянно работать. Постоянно можете сбивать, кто умеет. Можете сбивать руку. Но если сбили, сразу даете. Всем все понятно? Да, Ты сразу? Просто у меня рука мокрая как крутится. Ну ничего, это ж тренировка, это же пришел как раз, чтобы замазать. За раз, все разбираемся по парам и працюем. Четыре. Четыре. Пять. Пять. Шесть. Шесть. Семь. Семь. Восемь. Восемь. Девять. Девять. Главное слушайте команд. Все, время, бокс, погнали. А ты сдачи давай. Будешь получать, будешь отжиматься потом. Смотри, сначала тебя бьют вдвоем. Либо ты их бьешь. Потом ее вдвоем бьешь. А потом ее. Но смысл в том, что вы не должны допустить, чтобы вас били. Вы должны двоих выключать. Ну, не выключать. Защищаться от двоих. Да. В чем смысл этого упражнения? Вы должны понимать, как работать с двумя. А два человека должны понимать, как работать командой. чтобы не опускали рук и всегда шли только вперед даже если вам будет тяжело там будет не знаю то до того что вам будет плохо становиться то что он на рвоту тянет это ну это все это поле это она время но если вы сдадитесь то вы просто в своих же глазах окажетесь слабаками не в наших а в своих поэтому я надеюсь что все, кто только новенькие к нам пришли, они будут идти вперед. Если им будет тяжело, они будут все равно идти вперед, не сдаваясь, подниматься, падать на колени, но будут подниматься и идти дальше, и это будет то, что надо. Поэтому все в ваших руках. Если вы пришли в Центурию, значит, ну, вы пришли с какой-то целью. А если у вас есть цель, то к ней надо идти до последнего. Какие бы преграды ни стояли перед вами, заборы, стены, вы их должны крушить и ломать. Потому что ваша есть цель. Поэтому всем спасибо. Слава нации. Смех, ну, Многих из вас я не знаю. И поэтому сегодня мы будем с вами знакомиться. В Азовском Руси есть такая традиция, когда вот, ну, люди ну, вообще костер должен быть, там, не знаю. Но так как костра у нас нету, мы будем без него. Короче. Я буду передавать нож, каждый из вас кому ну, по кругу будете передавать нож. Когда доходит до вас нож, вы поднимаете нож вверх, называйте свой подземной. И рассказывайте, как вы попали в Азовский рух, в Центурию Ну и так далее Коротко о себе Давайте я начну с себя Мой позывной Кузя, я легионер Центурии В Азовский рух, вообще в правое движение я попал в 2009 году Это в АКО футбольный движ В городе Кривой Рог Движнячил с, с паном Кривым Все его знают Потом на время в нашем городе Движ умер, так сказать, пацаны все, кто на войну уехал, уехал, кто там просто потерялся от движухи правой. И потом настал 2020 год, Кривой вернулся из, движухи, ну, из Мариуполя в Кривой Рох и сказал, что Куза, надо поднимать правое движение в город. Ну и я, Кривой, еще группа ну наших побратимов, на жаль, деякие из них уже загинули мы группой 5-10 человек начали двигаться. То есть в тот момент я попал в культуру. В 2022 году, 24 -го числа, наш костяк, он весь двинулся на фронт. Потом наш путь прошел это в Херсонский напрямок. Там немного двигались. Потом поехали на Запорожье, мы вот, были на запорожском направлении. Там мы потеряли друга немца, это легионер с Павлоградского мусоредка. Он погиб на моих руках, и сок у меня на руках. Мы с 98-го батальона перешли все в тройку, и потом мы отправились на Бахмутский. Ну и после этого нас вернули всех на гражданку, чтобы мы начали заниматься вами, молодежью запомните одно, я буду за вас всегда так, и, даже если вы не будете правы в какой-то ситуации, я буду за вас. Ну, я хочу, чтобы от вас была полная отдача, это по тренировкам, по активности, как-то так. Я ваш новый командир Киевского осередка, но Криворийский осередок – это наши братья, потому что я родом с Белого Рога и надеюсь, что мы будем этими двумя осередками делать Великие дела Сегодня я хочу вручить футболку Витамину. Витамин, выйди сюда. Служу украинской нации. Нет, рук спили. Нас есть честь. Служу украинский нации. Наци. Вот, вот такие

что-то не получается, то значит вам надо еще больше работать. И всегда работайте над ошибками, изучайте всегда что-то новое. Националисты, они не стоят на месте, они всегда развиваются во всем. Поэтому слава нации!